Всем добрый день! Погода нелетная, ветер сумасшедший, но тем не менее город Киев, улица Мри, 30 работает каждый день, несмотря на погоду, тревогу и сами себе поднимаем еще настроение. Ребята, обратите внимание, вот без лишних слов, на этот Passat B7 2012 года дизельный автомобиль, один властных салона. А, машина просто новая новая вот ну честно говорю вам новая резина новые диски ничего не крашено, не подкрашена машина просто максимальнейшая 12 год 160 родного пробега 160 дизель машина ребята ну вот реально слов нет стекла все оригинальные Резина новая, лето, новая зима, диски не крашены, не подкрашены. Парктроники передние, задние. Смотрите, какая фара. Сечки на капоте нет. Машина просто в идеальнейшем состоянии. 12 год, максимальная комплектация. Дизельный автомобиль. Один хозяин салона с 12 -го года. 165 родного пробега. Что имеем в салончике? Стеклоподъемники. Посмотрите, посмотрите внимательно, в каком состоянии пороги. Максимальная кожа, память сидений, электросидения, э -э -э, старт-стоп, автопарковка, климат, э -э, подогрев сидений, автомат, камера заднего вида, полный руль. 165 родного пробега. Ребята, посмотрите, в каком состоянии руль. Это не крашеный он, не подкрашенный. Посмотрите водительское сиденье, Оно реально как новое. Пассажирское тоже в идеальнейшем состоянии. Задние сиденья тоже реально новые. Ребята, такой Посад, наверное, один на данный момент на всю Украину. Именно в таком состоянии. Машина будет стоить 13500 без торга. Стекла все оригинальные, включая лобовое. Смотрите здесь какое сиденье. Просто тачка новая. Вот ну, вот, ну честно вам говорю, других у меня слов реально нету. Пороги не затертые, ничего. Кожа в идеальнейшем состоянии. По технике просто слов нет, слов нет. Еще раз повторяю. 12-й год, посад, Б7, 165 родного пробега, один властных салона будет стоить 13 500. Кому интересно,